если вам больше 10 лет, то вот эта плитка будет вызывать у вас приятную ностальгию. Сейчас очень популярна плитка под террацию. Террацию — это вообще технология, когда делается такая каменная засыпочка, шлифуется специальным образом. Вы, наверное, помните, это в домах культуры, в домах пионеров, все полы были сделаны таким образом. Но сейчас делается такая плитка, значит, с инкрустацией или, например, просто с таким принтом. Она очень красиво смотрится, очень приятно разбавляет интерьер. Вот здесь, например, в ванной комнате выбрано было две плитки. Серая на пол, такая же плитка на стенах, на откосах везде. Вот и вот такая террация. Прям очень классно добавляет стиля. Здесь у нас ванна, все так аккуратненько, подсветочки. Скоро здесь еще станет зеркало. Мы здесь просто заканчиваем сейчас большой красивый ремонт. И в этой комнате, кстати, еще спряталась постирочная. Такая вот аккуратная стиралка, сушилка. Классная. Аска.